Amen. Now, слушайте меня, друзья. Я говорю о том, что если мы с вами не будем способны вот так любить Иисуса, если мы не будем вот так безумно бить ради Христа или Христа ради, если мы не сможем отдаться Богу все, полностью, на все 100%, и просто выйти из себя, выйти из зоны контроля, выйти из зоны умственного, логического контролирования. Слушайте, всякий раз, когда вы видите людей, которые не способны открыться Богу, которые не могут распахнуть душу и любить Его, и плакать перед Ним, и падать перед Ним на колени, и танцевать, и прыгать, и делать что-то экстраординарное для Бога. Если вы видите таких людей, вы знаете, почему они не могут это делать? Я вам 100% гарантированно говорю, почему. Это потому, что эти люди имеют что-то другое. Они имеют что-то другое. Кому или чему они воздают свою эмоцию, свое восплесание, свое обожание, свое свой всплеск, либо они это отдают каким-то женщинам в стороне, проституткам, и изливают чужие семена в чужое поле, либо они бьют где-то и отдают свою ревность на стадионах боксерам каким-то, или боевикам каким-то, или на концертах каким-то. Вы знаете, почему люди или алкоголь излают? Вы знаете, каждому человеку закрыто желание, неудержаемое желание излиться перед Богом, поклоняться Господу, просто выйти из себя перед Богом, просто излиять свою душу кому-то, излиять свое сердце кому-то. И слушай, если ты это не можешь делать Богу, если ты не можешь излиять душу и фанатично любить Бога от души, значит, ты имеешь идол какой-то в своей жизни. Значит, есть куда-то неправильно, куда ты изливаешь это. Потому что все равно душа требует свое. Давайте скажем все, душа требует свое. Значит, ты кому-то поклоняешься. Ты чему-то поклоняешься, если не Богу. Либо ты изливаешь эти эмоции. Куда ты изливаешь твои эмоции? Бог дал тебе эмоцию, чтобы твоими эмоциями ты Его прославлял. Бог дал тебе чувства, не чтобы ты забивал эти чувства алкоголями или сексуальными нездоровыми инстинктами, любовниками, любовницами. Пускай это бедствие из тебя. Бог тебе дал эмоции, Бог тебе дал чувства, чтобы ты мог излиять его перед Богом, чтобы ты мог раскрыться перед Ним, разбить душу, разбить сердце и говорить: я люблю тебя, Господь. Бог создал тебя для себя. Бог создал вас, дал вам чувства, не чтобы вы стали с вами животными инстинктами, как животные изливались алкоголю, изливались работой, бумагам, станкам. Потом эти станка тебе используют до конца, до пенсии. 70 лет и отправить тебя на кровать спать и умереть. Станки кому-то изливал душу 35 лет. Станкам любил. Собак любил. Знаете, есть люди, которые изливают свою душу собакам. И инвестируют свою жизнь в собаки. Эти собаки потом сдохнутся, а потом начнут плакать. Живой человек плачет. А когда его мама умирает, он даже не плачет, даже глаза не моргает. Потому что он сам уже не человек, он сам уже животное давно. Он больше переживает за животное, чем за живое существо. Потому что он сам животное. Эй, проснись! Есть некоторые люди, которые мы видим их как люди, но они хуже животные. Потому что они не любят Бога.
Всякий раз, друзья, когда человек отказывается своей душою, всей душою, всем сердцем, всей душою, всей энергией, всей эмоцией, всеми чувствами, излить на Бога, любить Бога, значит, он что-то неправильно куда-то вкладывает. Куда-то неправильно вкладывает это дело. Куда-то неправильно. Либо он кричит на жену дома, либо он кричит на детей. Террорист какой-то дома. Потому что Богу не изливает это чувство. Потому что не может Богу изливать это чувство. Не может реализовывать тот потенциал, который Бог ему дает. Кто-нибудь слушает меня сегодня или нет? Изливайся в церкви, тебе легче будет. Скажи кому-то, изливай свое чувство Богу, тебе легче станет. Это все равно правда, даже если ты не скажешь. Если ты не изливаешься Богу, умрешь в депрессии. Всякая душа, которая не может открыть душу своему Творцу, ты слишком крутой, чтобы Богу прославлять. Когда инфаркт захватит и инсульт, посмотрим на твою крутизну. Запоешь. Петухи запоют тогда. Пока все хорошо, славь его. И не думай, дорогой, что те, которые изливают свою душу Богу здесь в церкви, что они глупее тебе. Вот такой ты умный, видишь какой. От ума уже затаможенный. Так что если ты попал сюда в церковь сегодня, Бог тебя хочет освободить. Особенно те, которые сзади любят сидеть. Знаете, почему люди любят сидеть сзади? Потому что они боятся, что пастор увидит их грех впереди. Подальше от глаз человеческих. Подальше от глаз людей. Я вас знаю. Вы думаете, я вас не вижу? Я вас вижу. Не все, конечно. Исключение должно быть. Кто-то просто опоздал на место, не нашел. Но есть некоторые, которые только сзади проникнывают. Вы знаете почему? Потому что всю ночь напролет вчера порнографические фильмы напитали свою душу. Порнографическими фильмами, всякими дрянами и грязными. Поэтому тебе и стыдно на жену смотреть в глаза в церкви. Тебе я сейчас говорю, ты знаешь себя? И поэтому прятаются назад. На командировку, говорят, что они едут на командировку, и любовникам едут в другие города. Любовникам едут. Вы знаете, что вы думаете, что я вас не знаю? Делают аборт малолеткам. И вы думаете, что вы верующие? Вот, попадешь в ад, и там очнешься. Но я тебя не позволю попасть в ад. Я тебя вырву оттуда, вот здесь на земле. Я говорю, я тебя выверну оттуда. Давайте будем любить Бога всем сердцем. Давайте будем жить для Него чистоты. Забудь эту компанию с друзьями, саботульниками, или как вы называете. Да. Зачем тебе саботульники? Найди здоровых людей, здоровой душой, здоровым умом, здоровым сердцем. Не прогори свою жизнь, дорогой. Не прогори твою душу. Бог тебе дает шанс. Не смей убегать от Него. Давайте научимся любить Бога. Если ты еще заторможен где-то, ты чувствуешь, что ты не можешь вот так любить, как люди любят. Ты не можешь вот так славить. Ты не можешь открыть душу. Ты даже не можешь расслабиться в церковь. Везде ты расслаблен. Особенно тогда, когда нету верующих рядом. Но как только что ты попадаешь в церковь, именно там ты получается заторможенный такой. Кто-нибудь слушает меня или нет? Давайте просто... Сколько лет мы живем? Жизнь так коротко, на самом деле. Я вам честно говорю. Вы знаете, я получил письмо сейчас недавно из Нигерии, из дома.
И человек, который, когда я попал сюда, когда я сюда приехал, человек, который единственного верующего, который был лидером подпольной группы студенческой, которые приняли меня. Мне было 19 лет, они были верующими тогда здесь. Они еще тогда, в 80-х годах, были верующие, здесь учились. И они, и старшие в этой группе, 5 человек или 6, но он был самым старшим. И мне говорили 40 лет, или 40 чем-то лет. Он инженер, он преподаватель в университете. Он проповедник тоже, и служит Богу. И мне говорят, он попал в аварию. А я планирую поехать в Нигерию сейчас, встретиться с ним, пригласить его сюда, потому что он уехал, когда еще не было пробуждения. Чтобы он мог сюда приехать и видеть, какое уже изменение, как пастор Густав, вот, вы слышали, когда он проповедовал, чтобы они могли видеть, какое уже изменение происходит в Советском Союзе. И вдруг я получаю письмо, что он умер. Как умер? Автокатастрофа, погиб. Я говорю, слушай, жизнь не в наших руках, друзья. Вы знаете, в этом году только я уже, наверное, 5-й случай слышал. Сколько людей, которые просто скоро постично так умирают. Вот моя жена мне рассказала, какой-то в Ялте, верующий брат. Ехал на машине накануне Нового года, да, по-моему. И тоже попал в аварию, молодой, 30 лет, по-моему, или даже меньше. Попал в аварию и на смерть. Знаете, если ты умрешь в грехе, чтобы не сказать, что пастор не предупредил, ты попадешь в ад. Ты не успеешь покаяться. Поэтому каждый день надо жить чистую жизнь. Мы не знаем, когда наш час придет. Мы не знаем, когда двери закроются. Я знаю, когда это произойдет, может быть, Иисус придет. Бу! Я знаю, вы знаете, что мне сейчас пришло на сердце? Иисус, когда придет, точно кого-то из верующих заставит не там, где надо. Кого-то он заставит в доме любовницы. Может быть, даже не только в доме любовницы, может быть, прямо на любовнице. Это будет самое веселое. Все, промокнул. Иисус, когда придет, кого-то Господь обязательно заставит за бутылкой. В какое состояние ты будешь? А это может быть любой момент. Какое состояние ты будешь, когда Господь придет? Насколько ты будешь готов? Это серьезная вещь. Поэтому давайте будем жить каждый день, как будто это последний день. Вы знаете, когда я услышал, допустим, один пастор, тоже, по-моему, перед этим годом, недавно, несколько месяцев, я был у них где-то там, какой-то славянский или что-то такое. Краматорск, да. Пастор церкви, помощник пастора, 30 лет. Пришел домой, сел за сутки. Сердце, он говорит, сердце болит, и все, умер. Врачи приехали поздно. Всякая смерть, которая происходит вокруг тебя, этим Бог звенит в твою душу. Ты будешь следующий. Ты будешь следующий. Все истории, которые я сейчас рассказываю, Бог хочет вам сказать, ты будешь следующий. Ты будешь следующий. Ты будешь следующий. Но будешь ли ты готов? Пока это другой умирает, проверь себе. Будь готовым. Проверь себе. Чтобы если ты будешь следующий на самом деле, чтобы ты мог быть готовым. Кто-нибудь слышит меня или нет? Перед 3 месяца тому назад, перед Новым годом, одна сестра такая, симпатичная сестра, красивая сестра, типа пастора София такая. Она с мужем ходила в церковь сюда. Они одни из самых преданные супружеская пара в нашей церкви. Только они ходили не сюда, а в нашу церковь в Троещинском районе. Но супружеская пара, красивая, муж большой такой, симпатичный. И жена тоже такая симпатичная. Они всегда выполняли все задания. Набрались 12. Все. И вдруг она ведет домашнюю группу. Она лидер. Ведет домашнюю группу. И говорит, мне хочется присесть. Он говорит, молитесь. Они думают, что она упала в духе. Помазание. И все.
Если я не кровь в голове, больницу, и все. Бог собрал. Но эти люди все были готовы встретиться с Иисусом. Будешь ли ты готов встретиться с Иисусом? Эта жизнь, которую ты живешь сейчас, не принадлежит тебе абсолютно. И самое лучшее, что мы можем делать, это любить Его сейчас. Всем сердцем, всей душой. Давайте научиться любить Иисуса. Любить Его всем сердцем, всей душой. Мы не знаем, сколько времени уделил нам Господь. Ты не знаешь, когда ты пойдешь к Богу. Ты не знаешь, когда дверь захлопнется. И вы знаете, если что-то с нами случится сегодня, с кем-то из нас, заметьте одно и запомните. Единственное, что пойдет с вами, с этим миром, это ваша статистика с Богом. Что вы успели сделать для Него, для Царства. Все творение, животные, растения, людей, Бог сотворил, чтобы все приносило Ему славу. Все творение Бог создал для себя. Тем более человек в своем образе, чтобы человек приносил Ему славу. Он всех нас создал, чтобы мы имели одну цель. Он нам уделил нам дарами, помазаниями, благодатями, возможностями. Чтобы эти все мы могли воспользовать, чтобы воздавать Ему хвалу. Чтобы возвещать Его. Чтобы делать Его краса возвеличественной по всей земле. Вы знаете, и один этот друг, который мне писал это письмо, говорит: пастор Сандей, почему такой человек, который служил Богу, который не просто служил Богу, но когда все падают от Бога, он устоял. Когда был Советский Союз, тогда он учился здесь. Все его ругали. Я помню, нас все ругали, все, наши земляки, они смеялись над нами. Но он стоял. Всегда жил чистую жизнь. Он говорит, почему именно он умер? Потому что он был, я говорю ему, знаете, я слышал тоже в этом аварии, которая была в Кривом Роге, каком-то было. Там именно верующий умер. Два неверующие в машине, именно верующий Бог позволил умереть. В Ялте тоже, я слышал, какой-то неверующий был в машине, именно верующий умер. В этом аварии в Нигерии тоже, именно верующий умер. Потому что эти люди были готовы встретиться с Иисусом. Бог собрал их. Для нас это смерть, а для них это возвращение домой. Эй! Задавай себе вопрос, если смерть сейчас постучит у твоей двери, и Бог скажет, все, Сандей, пойдем домой. Твои дни на свете закончены. Будешь ли ты готов смотреть Иисусу в глаза, что ты чист, и ты можешь с Ним сейчас идти домой? Что нету ничего за совести, что ты свободен, что ты готов идти в рай. Если Бог заставит кого-то из нас в греху, в моменте смерти, что мы живем в грехе, все, дверь в рай закрыт. Ради этого пришел Иисус. Он умер ради того, чтобы ни один из нас не попал в ад. Плюнь на этот грех, плюнь на этот алкоголь, плюнь на эти любовницы твои, плюнь на эти все нечистоты, воровство, деньги, крадение твое. Твоя душа дороже. Прими решение, что бы это мне не стоило, я попаду в рай. Я не попаду в ад, потому что это шанса выйти оттуда не будет. Адвокатов там нет. О, Боже мой! Иисус сказал, если глаз твой помешает тебе попасть в рай, вырви этот глаз. Настолько серьезно это дело.
Many когда там не были. Но он там был. О, май. Он это видел. Бог не может обмануть, поймите. Благодаря тому, что он это увидел, он кричал нам. Он рыдал, проповедуя здесь на земле, убеждая нас по-всячески, что, пожалуйста, не попадите туда. Если твоя нога будет тебя вести туда, куда не надо, чтобы ты пропустил рай и попасть в ад, он говорит, отруби эту ногу. Вот насколько радикально Иисус говорит. Не вмешивайся в голову. Потому что он знает, насколько страшно. О, не дай Бог попасть в ад. Боже, помилуй нас. Это не будет на 100 лет, или 200, или миллион лет. Это вечность. Давайте я вам кое-что скажу о жизни. Запомните это на всю жизнь. Жизнь – это всего лишь испытательное время для каждого, чтобы каждый сам индивидуально решил, где он проведет вечность. Жизнь – это время выбора всех. Это в жизни в момент, когда каждый избирает, где вечность проведет. Жизнь – это большая генеральная репетиция. Чтобы вы знали, не забудьте это никогда. Итог будет подводиться. Никто Бога вокруг пальца не может обвести. Oh, my! Вы, наверное, читали книги «Жизнь после смерти», «Жизнь после жизни», профессор Муди и так далее. Все говорят, после клинической смерти, они видят всю свою жизнь, как на экране. Все грехи, все безобразия, которые они творили, все на экране перед всеми. Но вы знаете, почему эти люди видят их? Потому что они не были спасены кровью Иисуса. Все, которые были спасены, которые покаялись, они не будут видеть вот эту картину, фильм. Если они покаяли свои грехи, эти все наши грехи не будут выявляться в этой картине, фильма. Они под кровью. Поэтому мы не пойдем под судом. Но те, которые видят эти фильмы, они шли в ад. Бога не может обмануть, все фиксировано. Жизнь наша – это время генеральной репетиции. Мы решаем сейчас и здесь, где мы проведем вечность. В раю или в аду. И одна только критерия. Какие мои отношения к моему Творцу? Как я служил Ему? Как я оправдал те доверия, которые Он мне поручил и доверял? Он доверил тебе жизнь. Эй, жизнь, это не твоя заслуга. Come on, проснись. Некоторые из нас, мы живем как будто жизнь, это наша заслуга. Привет. Сам, это твоя идея, твоя жизнь. No! Это аренда. Жизнь наша, это как аренда. Господь арендовал нам эту жизнь. И мы должны дать отчет ему в конце. Как мы провели эту аренду? Как мы использовали его? Принесли ли мы плода? Или мы воспользовали это для себя? Это то же самое, что Господь дал тебе долг. Воспользоваться одеждой или деньгами. Ты должен вернуть это целостно ему и еще с прибыли. Вот наша жизнь. Поэтому если вообще человек живет без Бога, без Слова Божьего, без... Эй, поймите, этот человек же не живет абсолютно. Не жизни без Слова Божьего. Иисус говорит, не хлебом одним жить человек будет. Жить. Не хлебом одним. Значит, для того, чтобы жить, нужен хлеб. Но кроме хлеба еще кое-что нужен. Но всяким словом, которое исходит из уст Господа,
Иисус Бога. Не просто с яким словом, но с яким словом, которое от Него идет. Вот почему мы ходим на проповеди. Чтобы жить, нужны две вещи. Материальные вещи, хлеб для тела, материальное благополучие и слово, исходящее с неба. Чтобы жить. Как насчет всех других, которые живут без слова исходящего? Они не живут, только существуют на сухую. Это не жизнь. Бог даже не считает их. Вот почему главная задача церкви – это сделать все. Выкладывать все, жизнь наши, энергии наши, деньги наши на спасение людей. Больше блага ты не придумаешь. Самое ценное – это спасти душу человеческую. Это самое ценное. Иисус говорит, что толку человеку, если он приобретет все и потеряет свою жизнь, свою душу. Эй, братья, не случайно Бог вас привел в церковь. И не довольно только быть спасенными, друзья. То, что мы спасены, это хорошо. Но мы спасены, чтобы быть наполниться Богом. Иисус вошел внутри нас. Чтобы через нас Он мог распространиться. Через наши таланты, через наши способности, через наши дары. Вы не должны, вы не имеете права покинуть этот мир, не исполнивший то, ради чего Он вас создал. И некоторые из нас, мы думаем, я хороший танцор, или я хороший певец. Я буду петь и зарабатывать себе жизнь и популярность. Между прочим, все могли бы такое делать. Бог нас не создал для себя, для эго. Я, мое и мне. Нет. Бог тебя создал, чтобы наполнить тебя. Дать тебе необходимое для жизни, но кроме того, чтобы ты мог использовать все, что Он тебе дал. Все таланты, все энергии, все ресурсы, чтобы восхвалять Творца. Он говорил, этот народ я образовал для себя, чтобы он прославил меня. Чем прославить? Всеми вещами, которые я ему дал. Это наша главная задача, главная функция нашей жизни. Чтобы прославить Его. Прославить Его в своей жизни. Прославить Его теми способностями, потенциалами, которые мы имеем в Нем. Всякий раз, когда кто-то умирает вокруг вас, запомните это. Это вызов вам. Это Бог стучит тебе. Бум, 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 бум. Кто-то умер. Он тебе говорит этим. А ты будешь ли ты готов? Напоминаю тебе. Готовься. Очистись от всей драни мира сего. Будь фокусирован. Читай слово. Служи Богу. Служить людям. Будь фокусирован. Будь готов встретиться с твоим Творцом. Каждая смерть вокруг нас напоминает нас, готовы ли мы служить своим Творцам. Готов ли ты встретиться с Творцом? Готов ли ты встретиться с Творцом? Ты будешь следующий. Каждый раз, когда кто-то умирает, Бог напоминает тебе, ты можешь быть следующим. Ты можешь быть следующим. Будь готов. Будь готов. Каждый раз, когда я стою утром, я не выхожу. Вот ребята, которые бывают у меня дома, они знают. Я не выхожу из своей квартиры. Никогда. Без молитвы. Ну, конечно, это... Я молюсь минимум 2 часа каждый день. Это уже с утра. А я имею в виду, когда я хочу уйти из дома, я говорю, Господь, 2 слова всегда говорю Господа. Господь, все. В этот день, я не знаю, что меня ждет. Вернусь
Nivernos noveta denu me adnazadasha. Praslavi tebia. Veta den pamogimea. Real naponimea. Pamogimne ponostu yavi tebia. Islavi tebia. Prinisti tebia slavu. Sheres moyu rabotu. Sheres besedes ludni. Apatom gavaru. Gospod. Sokrani me ya diavola. Od greha. Od всякого осквернения сегодня. Две задачи. Явить Бога и быть всегда готовым встретиться с Ним, если надо будет. Я сказал нашим в офисе, чтобы они мне купили большой альбом. И они мне купили. Знаете, что я делаю? Может быть, кто-то из вас еще не слышал. Я собираю фотографии всех людей, которые начинали эту церковь со мной. Или которые умерли, пришли в церковь год или 2 года назад. Которые были верующими в этой церкви. Которые я знаю. Может быть, не обязательно, чтобы я знал, но желательно те, кого я знаю в лицо. Которые умерли. При каждой смерти я хочу делать такой альбом. У меня уже есть несколько фотографий. Я хочу сохранить этот альбом у меня в офисе. И я буду смотреть иногда. И всякий раз, когда дьявол попытается меня атаковать разочарованием, какими-то атаки, трудности, я буду смотреть на эти фотографии и говорить, за это дело, чтобы Украина спаслась, чтобы Евангелие распространено по всей этой стране, умерли эти люди. Я не сдамся. Пока я не умру, я не сдамся. Я буду смотреть, эта фотография у меня в офисе. Вы придете сейчас, вы увидите этот альбом. Я буду просматривать эти лица. Я буду говорить, Маша, сестра Маша, вы ушли к Иисусу раньше меня. Вы сейчас у Него. Вы раньше меня наследовали все обетования, о которых я читаю в Библии. Я знаю, что мои награды ждут меня там. Если вы успели, я тоже успею. Если вы умерли на пути, я не подведу вас. Я совершу это дело. Вы увидите, когда я приду туда, минимум 5 миллионов украинцев будут уже спасены. Причем не надо ждать 10 лет. Это будет скоро. Вы увидите. Бог будет действовать в этой стране. Но самое главное, чтобы нас сначала индивидуально, чтобы мы ценили свою жизнь. Мы должны ценить и понять, что такое спасение. Эй, друзья, поймите, Он вас, меня, Он нас веровал и сасват мы. Мы спасены. Он умер, чтобы мы были спасены. За нас, кто мы такие? Полагать свою жизнь, чтобы мы не попали в ад. Чтобы мы были с Ним вечно. Он пролил кровь за это. Он открыл нам глаза. То, что мы говорим, мы собрались с вами. Почему другие не поймут это? Почему не доходит до людей? Потому что не так просто, что нам было открыто. Это милость Божья. Алло. В книге послания Иуды, 3 стих, написано, подвязайтесь за веру однажды преданной вам. Сражайтесь, чтобы не упасть. Подвязайтесь, чтобы не потерять. Что такое подвязаться? Это значит сражать, воевать, чтобы защищать что-то дорогоценное. Алло? Самое дорогоценное, что у тебя сегодня, это не твой мебель, это не твоя квартира, это не твой дом, это даже не твои деньги, это даже не твоя семья. Может быть, вы думаете, это семья, у меня тоже семья, потрясающая семья. Но это направда не самое дорогоценное. Самое дорогоценное, что у вас на сегодняшний день, это ваше спасение, душа спасенная. Бог поэтому говорит, подвязайтесь, сражайтесь, стресс с вами, чтобы не потерять это дорогоценное. Вы можете это не знать, но дьявол это знает. Поэтому дьявол будет бить нас, будет забивать всякими делами, всякими заботами, всякими поисками, чтобы только нам не попасть, чтобы просто пропустить это спасение, чтобы увести нас от церкви, от Бога, от Слова.
Он знает, что мы имеем сокровище. И он будет стараться всеми силами отбить это от нашей руки, чтобы мы отпали обратно туда, откуда он нас вырвал. Бог нас вырвал. Поэтому Бог, умоляя нас, пишет, пожалуйста, возлюбленные братья и сестры, вы были искуплены, закуп за нас было выдано. От сатаны Иисус отдал цену своей жизни. Он говорит, вы были искуплены. Ни золотом, ни серебром, никакие деньги мира сего не может купить спасение. Поэтому Он своей жизнью искупил вас. И поэтому Бог говорит, подвязайтесь, сражайтесь за это спасение. Это самое дорогое, что у нас есть сегодня. Это самое дорогое, что у вас есть сегодня. Это самое дорогое, что у вас есть. Вы знаете почему? Потому что в конце дня вы оставите все остальное. Семью, детей. И вы престанете перед Богом голым, без одежды даже. Голым, так как мама родила вас. Единственное, что пойдет с вами, ваша характеристика, Дух Святой, который будет свидетельствовать. Ходили ли вы по его поприще здесь, на земле или нет? Тогда дойдет до вас, что самое дорогое – это душа спасенная. Что толку приобрести весь мир и душу свою потерять? Заметьте себя, пожалуйста. Все, что Бог нам дает милость приобрести в этом мире, Он дает нам. Все, что Он дает нам в этом мире, детей, семью, Он всех дает нам, чтобы мы могли использовать все на расширение Его царства. Запомните это навсегда. Все, что Бог дает вам, все только ради Царства Божьего. Все, что Бог дает вам. Вы можете поверить, вы можете говорить, это Sunday крутит людей, чтобы ему больше дали. Хорошо, утешай себя вот так. Но однажды ты встретишься с ним один на один, лицо к лицу. И он скажет, этот негр сказал тебе правду, но ты плевал на него, теперь я на тебя плеваю. Давайте закроем наши глаза, преклоним нашу голову. Ты можешь быть следующий. Я рассказал историю многих людей, которые в этом году уже умерли внезапно. Если твоя очередь придет, будешь ли ты готов? Или смерть будет страшна для тебя? Мы все закрываем наши глаза, преклоняем нашу голову перед Богом. Представьте себе, что вы стоите, или преклоняйтесь перед Его величием, перед Его троном. Очиститесь сейчас от всякого порока, от всякого беззакония, от всякого греха. Просите у Бога прощения за все. Умоляйте Его, чтобы Он простил, чтобы Он очистил, чтобы Он омил. Призовите Его кровь еще раз. Посмотрите на Голгофу, посмотрите на крест. Посмотрите, представьте Иисуса перед собой на кресте. Как Его руку кровоточит, чтобы тебя спасти, чтобы ты не пропал, чтобы твою душу веровать. Это цена Его, из которой Он тебя искупил, откупил от руки сатаны, чтобы ты был свободен, служить твоему Творцу. И призови эту кровь сегодня еще раз, чтобы она очистила тебя, чтобы она омила тебя. Умоляй, открой душу Богу. Кому-то плакать хочется, кому-то действительно надо рыдать. Кому-то сейчас надо умолять и плакать и сокрушаться перед Богом. Господи, не дай дьяволу собрать мою душу, не удастся. Иисус говорит, даже если тебе придется вырвать руку, ногу, это не имеется физически, это просто говорит, насколько это серьезно, насколько это важно. Оторваться надо от всего, который удерживает. Надо говорить Господу, все, я завязаюсь. Хочу быть с тобой праведен.
праведны перед Твоим лицом. Это не значит, что ты никогда не будешь совершать ошибку или грешать. Но тут же надо каяться. Надо просить кровь Иисуса, чтобы Он простил. И надо принять решение жить порядочно. Нельзя жить в грехе. Вот что страшно. Потому что мы не знаем, когда Бог постучит и скажет: все, твое время закончилось. Нельзя оставаться в грехе больше 2 минуты, 2 минут. Нужно ненавидеть всякий грех. Нужно отбегать подальше от всякого греха. И любить Иисуса. Любовь к Богу — это та сила, которая может тебе дать, удерживать от греха. Когда ты любишь Господа свободно, распахнул сердце перед Ним, это та сила, которая может тебя спасти и удерживать от всяких порочных вещей. Давайте посвятим свою жизнь Богу заново еще раз. И скажем: я даю все Тебе, Господь. Мою жизнь, мое тело, мои таланты, мои ресурсы, чтобы расширить Твое царство, чтобы спасать как можно больше людей, чтобы принести избавление, радость, мир, праведность всей земле, Господь. Господь, мы смираемся перед Тобой, сокрушаемся перед Твоим величием. Смерть наших братьев и сестер, мы знаем, что это не смерть, это не потеря. Они пошли домой, радуясь, и желают нам, чтобы мы попались туда, чтобы мы не пропустили этот город небесный, где улица сделана золото чистыми. Мы просим, Господь, чтобы Ты очистил нас всякого осквернения, чтобы Ты Своей кровью подготовил нас, чтобы Ты помог нам быть готовыми, чтобы Ты очистил нас, и чтобы Ты помог нам принять решение сделать Тебя номер 1 в своей жизни. Первая любовь. Будь первой любовью в нашей жизни. Тебя мы хотим любить прежде всего и выше всего. Служить Тебе с чистой совестью. И если кто-то еще в этом зале сегодня, кто еще не прощен, кто еще не принял Тебя, я прошу Тебя, прикоснись к ним и дай им сегодня встречу с Тобой. Я молюсь, Господь, чтобы Твой страх не покинул нас никогда. Чтобы мы всегда были готовы жить, прославляя и возвещая Твою славу. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Аминь. Дайте Богу славу. Давайте станем на ноги. Давайте поднимем наши руки к Господу. Отец, именем Иисуса, мы радуемся в Тебе, мы счастливы в Тебе, мы благодарны за это служение. О, Господь, сопровождай нас Твоим присутствием. Чтобы в этой неделе мы испытали и пережили небеса на земле. Прикоснись к нам Твоей милостью. Господь, яви себя через каждого члена этой церкви. Пускай Твое присутствие, Твое помазание, Твое благодать, Твоя слава излучается с каждого человека. Делай нас носителями Христа Иисуса Своего. Прославим, Господь. Тебе слава и хвала. И в имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Слава мой Бог! Слава! Слава Тебе, Иисус! Слава! Слава мой Бог! Слава! Слава Тебе, Иисус! Слава! Слава! Слава Тебе, Иисус, слава, слава мой Бог, слава, слава Тебе, Иисус, слава, слава мой Бог. Люблю Тебя, Господь, пою Тебе, и славлю лишь Тебя, мой Господь, достоин похвалы. И я хочу идти по Твоему
Stojmy jednami, môj Gospod pomôže v tom nie. Ja budu lákať dohľad sa spať blíži. Svetlo spasionky Ispilom, svetlo spasionky Ispilom, svetlo spasionky Ispilom, Gospod.